Олег Алексеевич и наша звезда Геда. И ковыль. Да. Стискать хочется вообще. Это лев, это не котик. Вот Герду смотришь, кажется, котик. Только очень большой. Олежкины глаза увидели. Счастье Олега Зубкова. Смотри, смотри. Это такая грациозная. Ну куда ей рожать? Ну она же звезда. Ну куда? Не... Я не создана. Дети для, эти для все. Детей. Для любви. Да, для да. Любви. Это... Хай другие. Мама чоли хай рожает. А я красивая. Видишь, как меня даже люди зацеловывают. Смотри на это. Ну ты моя кисть. Да. Ой. Да, Маша ж чук чихнул от ревности. Главное, что он просто чихнул, да? Вау. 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 А ты зубы чистила? Скажи, я ой, так, малышка, смотри. Кошка. Лапочкой, лапочкой себе прижимает. Все, все. Не уйдет. Скажи, хозяин, давай ты будешь только мой. Да, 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 реально да. А зубки не маленькие. Так, ну, конечно. Не маленькие, скажи. Большие зубы. 6 сантиметров. Скажи, и вот так, хозяин, всю жизнь, да, Геда? Смотри, Сара, да, скажи, все ушли, мой хозяин. Скажи, она красивая. Да. И мне хочется обнять, смотри, я знаю. Обнять, обнять, ты прячешь, хочешь меня обнять, да? Обнимашечки. Обнять, да. Прячет кокус. Смотри, смотри, смотри. Боже мой. Деда, ну не так же ж крепко. Так страсть-то какая. Да. Как же ж мужа по-другому-то. Но когти прячет. Когти прячет, да. Ну как получается. Супер, шикарно, шикарно. Просто офигеть. А я потом у Тани скачаюсь. Чем Таня никто не снимет. Деда. Может настолько и все ракурсы. Любовь Олега Зубкова.